Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы с вами, друзья, уделим внимание народным приметам на 15 ноября. Поговорим о том, что обязательно нужно сделать в этот день, чтобы привлечь изобилие, достаток и благополучие. Друзья, далее все более подробно. Прямо сейчас ставьте лайк этому видео. Вам это ничего не стоит, а нам приятно. Итак, друзья, с вас лайк, а с нас важная и ценная информация. Итак, друзья, 15 ноября традиционно празднуют народно-христианское торжество под названием Житница, Окиндинов день, или по-другому этот день называется в народе Окиндин и Пегасий. А в церквях в этот день вспоминают Пегасия, Окиндина и других 7000 пострадавших за веру в Христа в IV веке. Согласно народному календарю, сегодня празднуют Житницы, по-другому этот день называли Окиндинов день, когда нужно молить было о сохранности зерновых в амбарах. В народе бытовало поверье, что 15 ноября Окиндин и Пегасий обследуют, пригодны ли амбары и клети для сохранения зерна, после чего недобросовестных хозяев поучают или же наказывают, а старательным, напротив, подсказывают, как сберечь урожай и лучше им управлять. Крестьяне считали, что в амбарах живет дух-овинник, у которого просили разрешения на сушку зерна с помощью огня, так как оно начинало преть. Духу несли обязательно свежевыпеченный хлеб, клали его в углу и накрывали зерном. Если же этого не сделать, то считалось по народным приметам, овинник рассердится и сожжет все запасы, перекинув огонь из-под сушащегося зерна на снопы. К тому же шел на убыль день, поэтому все работы проводились в избах, при свечах или лучинах, что тоже могло стать причиной пожара. Одним словом, люди верили, что лучше не доводить овинника до свирепствования. День 15 ноября был началом молотьбы. Повсюду слышны были перестуки мялиц и цепей. Мужики обмолачивали зерно, женщины же мяли лен, коноплю и готовили их к прядению. Существовала одна интересная народная примета, что сегодня можно загадать желание, и оно обязательно сбудется. Только для этого нужно было встать с первыми лучами солнца, открыть окошко, прошептать свое желание и бросить на улицу обязательно горсть зерна. В церкви сегодня вспоминают Окиндина и Пегасия. Святые были придворными царя Соломона и втайне исповедовали христианство. В один момент Соломон устроил гонения верующих, и завистники рассказали царю про христиан в его свите Окиндина и Пегасия. И, конечно же, обращаем ваше внимание, после того, как нужно было исполнять решение суда, во время ударов плетями трижды сменялись палачи от усталости. Однако Окиндий и Пегасий не произнесли ни одного звука. Даже сам царь не смог выдержать такого зрелища и упал, потеряв сознание. Многие придворные подумали, что царь умер. Однако Пегасий и Окиндий помолились Господу, и Соломон пришел в сознание. Придя в себя, царь назвал их колдунами и приказал подвергнуть еще более жестоким мукам. По замыслу царя Пегасия и Окиндия подвесили над костром, чтобы дым от огня шел точно им в лицо. Царь думал, что от этого дыма они быстро задохнутся, однако внезапно огонь погас, а веревки, при помощи которых они были привязаны над костром, развязались. После того, как царь поинтересовался у Пегасия и Окиндия, почему развязались путы и потух огонь, они поведали ему о христианстве. В ответ на рассказ царь начал говорить гадости про Христа и христианство, и внезапно у него случилась немота. Он с помощью жестов старался показать стражникам, чтобы они казнили их, однако те не понимали приказов, которые давал им Соломон. Видя, что его не понимают, Соломон от жалости к себе начал рвать на голове волосы и бить себя по щекам. Они пожалели Соломона и обратились к Господу с молитвой избавить царя от немоты.
И когда дар речи вернулся к царю, он приказал нагреть металлическую решетку с помощью огня и положить на нее мучеников. Однако, как только Пегасия и Акиндия начали подводить к раскаленному железу, пошел сильнейший дождь, который и затушил огонь. Видя такое количество чудес, многие из язычников поверили в Иисуса Христа, а один из палачей, который мучил Акиндия и Пегасия, попросил у них прощения, упав перед ними на колени. На Руси Пегасия и Акиндия считали покровителями житниц и молились с просьбой уберечь овины от огня, а также защитить зерно от переохлаждения и намокания. По народным приметам, основное, что нельзя было делать 15 ноября в Акиндинов день, это употреблять спиртное и есть сладкое. Поверья наших предков сулят тем, кто ослушается данного запрета, большие неприятности. Ссоры со второй половинкой, разочарования в друзьях, а также денежные хлопоты и заботы, связанные со здоровьем. Потому и рекомендуется 15 ноября отказаться от алкоголя и сладкого, даже если на этот день приходится и какое-то большое торжество. Также не стоит сегодня приобретать и дешевые вещи, они не принесут вам радости, поэтому в Акиндинов день лучше не ходить по распродажам и не покупать одежду и обувь со скидками. На 15 ноября желательно запланировать приобретение дорогой и качественной одежды или обуви. Такая вещь считается счастливой, и она будет служить долго, принося своему владельцу только счастье и удачу. А вот мусор из дома в этот день выносить нельзя было. По народным поверьям, радость и благополучие тоже может уйти из дома за порог. Под запретом сегодня и обида. Обижать 15 ноября – это значит было отпугивать удачу. Скорее гоните прочь от себя это чувство. Сегодня не стоит оставлять и огонь без присмотра. Это и мы поговорим с вами и о печках, о свечах и о кострах. Мнение предков на этот счет совпадает с техникой безопасности. Также нельзя было в Акиндинов день обижать окружающих. Сегодняшние обиды могут обернуться сложностями в работе. Начальство будет недовольно выполняемой работой, что негативно отразится на заработной плате, а коллеги увидят в лице обидчика врага или соперника. Поэтому 15 ноября рекомендуется извиниться даже перед теми, кого давно обидели. По народным приметам, если это сделать, то в скором будущем из жизни уйдут все проблемы и сложности. Также в Акиндинов день нельзя давать и в долг деньги, иначе их никогда не вернут. Зато обязательно нужно расплатиться со своими долгами. Главное, отдавать их следует правой рукой, положив купюры на поверхность. Из рук в руки нельзя передавать ни в коем случае, иначе вам придется снова ходить в должниках. Также 15 ноября ни в коем случае нельзя рассказывать и чужие секреты. Это чревато неприятными последствиями. В жизни наступит черная полоса, притом как в любви, в деньгах, в дружбе и на работе. Так что лучше в этот день и держать язык за зубами. Нельзя в этот день ломать и ветки деревьев. Можно накликать на себя такую беду, что земля будет уходить из-под ног. Даже если веточки нужны для полезного дела, лучше их подобрать с земли. Если же веточку сорвал ребенок, то родителям надо трижды легонечко ударить его ею, а после сплюнуть через левое плечо. Также на житнице проводили обряды на огонь и оберег урожая. Разрешалось это делать только хозяину дома. Женщинам в этом вопросе не доверяли. Итак, первый ритуал от пожара на пламя свечи. Вам нужно поставить напротив окна стол, на котором поместить 3 церковные свечи в виде треугольника, а затем сказать такие слова: «Ваш огонь пылает, дом освещает, уют создает, добро несет, так пусть же он только дарит тепло и светло. От пожаров, чтобы мое жилище уберегло. Ты, пламя, не разгорайся, спокойным оставайся. Трижды заклинаю, Господа благословляю». И дать свечам догореть полностью, и после этого прочитать молитву «Отче наш»
3 раза. Также в этот день делали обряд на защиту от мышей и крыс. Чтобы мыши и крысы не навредили урожаю, надо взять 9 зерен и сказать на них такие слова: зернышко к зернышку, вы друг друга оберегаете, от грызунов защищаете, я вас освящу и к братьям золотым пущу. Встаньте грызунам поперек горла, чтобы не ели вас зерна. Затем нужно было сбрызнуть святой водой, перелитой 9 раз из одной посуды в другую, после кинуть их к другому зерну. А по мнению наших предков, рожденные в этот день люди были нацелены на получение материального благополучия. Поэтому их главным достоинством это то, что они могут быстро разбогатеть. И также в качестве талисмана и оберега людям, рожденным в этот день, лучше всего подходит обсидиан. Друзья, вот такие у нас с вами народные приметы на 15 ноября. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, обязательно подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео. Обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви, гармонии. Пусть они также знают об этой важной и ценной информации. Друзья, прямо сейчас на экране вы видите 2 прямоугольника. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех благ, друзья, услышимся с вами в следующем видео.